прямом эфире новости Татарстана. Здравствуйте. В студии Даяна Саитова. И вначале коротко о главных темах выпуска. Приходит весна, пора защищать населенные пункты от паводка. Как и для чего военные проводят подрывы льда на 4 реках Татарстана, расскажет Ленар Гинатуллин. Куда уходит детство? Я их очень люблю, очень расстраиваюсь. Жительница Буинского района хочет вернуть своих приемных детей. Виновата ли маленькая жилплощадь в том, что их забрали, разбирался Рамиль Шайдуллин. Ночь, улица, а фонарей нет. Даже шли с навигатором, и очень сложно было ориентироваться. Даже название улиц не видно. Почему с наступлением темноты в самом центре города бывает опасно выйти на улицу, знает Сергей Хайдаров. Больница в подарок, комната отдыха. Дети без настроения, а между процедурами можно спуститься сюда поиграть. Первую многофункциональную комнату в больнице увидела Вероника Гайнуддинова. Взрывы прогремели сегодня в 4 районах республики. Это не чрезвычайные происшествия. Это военные подрывают лед на реках, чтобы не было тех самых происшествий. Температура воздуха повышается, приближается паводок. Сегодня на Куйбышевском водохранилище уже начался ледоход. Работы на реках Свияга, Ик, Кубня и Меша выполнила подрывная группа Казанского танкового училища. Как это было, увидел Ленар Гинатуллин. Деревня Бурундуки расположена прямо на берегу реки Берля. Ее русло имеет извилистую структуру и огибает практически всю деревню. Именно на таких поворотах во время весеннего половодья большие глыбы льда образовывают затор, вода не уходит и затапливает деревню. Поэтому было принято решение производить подрыв льда. Для безопасности здесь все службы: МЧС, полиция, медики и военные. Каждый выполняет свою задачу, пока команда подрывников готовит заряд. Заряд будет составлять 1 килограмм 200 грамм. Взрывчатое вещество тротил. Тротиловые шашки массой 200-400 грамм. Готовятся к подрыву и жители деревни. Загоняют скотину и сами стараются не выходить из дома. Альфия Гилязова с самого детства живет в Бурундуках. Говорит, что ее участок топило ежегодно, пока не стали подрывать лед. Но по старой привычке все равно готовятся к большой воде. Картошку вынесли уже из погреба. У меня скотины сейчас нет. Не боюсь уж так. А курочки как? Курочки наверх. Вон там приготовлены уже. Заряды готовы, подрывная группа перешла к их установке. В ходе инженерной разведки было принято решение осуществить подрыв льда в 5 точках реки Берле. И такие работы сегодня прошли не только в Кайбецком районе. Заявки поданы на проведение подрывных работ на 4 реках. Это Свияга, это Меша, это река Ик и Кубня. А это уже Нижнекамский район, река Кама. Здесь подрывать лед не пришлось, он сам начал ход. Спасатели патрулируют местность, предупреждают не только азартных рыбаков, но и обычных жителей, пока участок ледохода растянулся на 12 километров. По нашим прогнозам, скорее всего, на этой неделе, в выходные дни, возможно, Кама вскроется полностью и напротив населенного пункта Нижнекамск. Пойдет лед и на Волге. В Татарстан приходит настоящая весна в эти выходные. По данным Гидромедцентра Татарстана, воздух местами прогреется до плюс 9 градусов, а ниже нуля уже опускаться не будет. Ленар Гинатуллин, Александр Комаров, Фахри Исламов, Ильшат Мухаметов, ТНВ, Татарстан. Размер имеет значение. Приемных детей женщины из Буинского района определили в детдома после того, как она поменяла свое жилье. Если первый дом был площадью 160 квадратных метров, то в новом нет и 50, а жить в нем предстояло 9. Как уверяют местные органы опеки, в таком стеснении условий их не предупреждали, и жить здесь целой семьей точно нельзя. В сложной истории разбирался Рамиль Шайдуллин. Вот это наш новый дом. Все практически готовы. Осталось только расшириться и вернуть своих детей. В феврале Лиру Кошелеву отстранили от их воспитания. Одна из причин – это маленькая жилплощадь дома, в которой семья только переехала из другого села. Так как я там продала по меньшей сумме дом, и соответствующий я купила здесь уже не такой большой домик, но в дальнейшем
Я намереваюсь сделать здесь большой пристрой и сделать каждому ребенку по комнате. Вот их прежний дом. Здесь жили и мама, и ее дети. И в отличие от нынешнего, он намного больше, но возможностей здесь, увы, меньше. В округе на многие километры нет нужных подросткам секций и музыкальных школ. Именно поэтому, по словам Лиры Кошелевой, она с семьей и решила покинуть деревню Тойгильды, где они жили с 2015 года. У Лиры было 8 приемных детишек. Для нас это было странно, что ей детей давали, потому что она не полная семья. По закону вроде не должно было так. Кошелевы выбрали домик в более развитом селе Старый Студенец, но в районных органах опеки уверяют, с ними никто не консультировался. Жить в таком маленьком доме с детьми по районным нормам незаконно. Учетная норма жилого помещения на каждого человека действительно составляет 18 квадратных метров. Там 5,5 примерно приходит. Это считается ущемлением прав ребенка в связи с тем, что с ухудшением жилищно-бытовых условий. Оставшись без детей, Лира Кошелева настроена создать им все условия. Говорит, просто сразу после переезда сделать этого не успела. В планах достраивать здание. Но увидят ли это дети? Загадка. Многодетной маме сообщили: дети в детдомах и приемных семьях. Рамиль Шайдулин, Марат Зайдулин, ТНВ, Пуинский район. Что убивает образ исторических зданий и почему не везде удается сохранить их аутентичность? Об этом подробно читайте в интернет-газете «Реальное время». К другим темам. В рамках визита в Татарстан сегодня члены Совета по развитию гражданского общества и правам человека при президенте страны обсудили состояние общественного контроля в республике. Встреча прошла в формате круглого стола. Ее участники предложили создать новые общественные советы, которые будут давать независимую оценку деятельности социальных организаций и качества их услуг. Нужно создать новые общественные советы, не из профессионалов, упаси Господь, значит, совсем не понимающих в данной сфере. Более того, сами они проверку проводить не будут. Выбирается так называемый оператор, который проведет проверку, а они уже по бумагам будут оценивать, что в результате, какие баллы поставить. Необычным лиричным способом сказать спасибо строителям решили врачи Нижнекамского тубдиспансера. После капитального ремонта медучреждение преобразилось до неузнаваемости. Какой ремонт, такой концерт. Какую песню подарили медики? Альбина Салгараева. Светлые просторные коридоры, обновленные двери и окна. Все красивое и чистое. Ведь еще относительно недавно тубдиспансер у нижнекамцев ассоциировался с обшарпанными стенами и неприглядным зданием. Мы как художники. Мы пришли, действительно, было здесь обшарпано, плесень везде все висело. А когда вот сейчас заходим, видим свою эту картину, это вообще черное и белое. Капитальный ремонт тубдиспансера начался год назад. Восстановили кровлю, фасад, укрепили стены, приобрели мебель и оргтехнику, медицинское оборудование. Поликлинику диспансера разделили на 2 отдельных входа для взрослых и детей. Мы рады, что у нас наше действие завершилось хорошим и приятным итогом. И поэтому, чтобы как-то это обозначить, отметить людей, которые вложили свою душу, свои силы, свое умение в то, что мы сегодня получили. Какой ремонт, такая благодарность. Врачи сегодня сказали спасибо строителям и ремонтникам. Вручили благодарственные письма, кубки и вкусные подарки. И отметили, что результат капитального ремонта – просто песня. Салгараева, ТНВ, Нижнекамск. Игры, мультики и книги. В Казанской детской горбольнице номер 8 сегодня открылось многофункциональное помещение. Это единственная лечебница в республике, где теперь есть такая зона. Как от идеи HandMade появилось творческое пространство, расскажет Вероника Гайнудинова. Вот это почитаем с тобой. Книжки почитать и поиграть можно даже в больнице. Гузель Гаврилова на лечении с маленькой Самирой. Радуются. Между процедурами теперь есть чем заняться. Это стало очень удобно, так как лежишь с детьми, как бы дети без настроения, а между процедурами можно спуститься сюда, поиграть, как бы настроение им поднять. Эта комната появилась благодаря фонду «Счастливые истории» и мастерам HandMade. Свои поделки они продали на рождественском аукционе. Все деньги на эту многофункциональную комнату. Лидия Ранетова, одна из мастеров, занимается валянием. Чтобы увидеть, что получилось от продажи ее изделий, специально приехала из Москвы. Это на благое дело, это мой труд.
Каждое изделие наполняется энергией мастера, его любовью. Поэтому, а что может быть больше любви к детям? Игры, книжки и даже мультфильмы. Такой творческой зоны нет еще ни в одной больнице республики. Дизайн комнаты подобран специально. Учитывали особенности детей, которые здесь лечатся. И детей принимать, вести прием определенных специалистов. И дети могли тут релаксироваться. Здесь же у нас будут проводиться с детьми различные мероприятия. Эта комната не только для детей, но и для их родителей. Отдохнуть здесь могут и сотрудники больницы. Такие комнаты есть еще в 2 школах Казани и в детском психоневрологическом санатории. Организаторы обещают на этом не останавливаться. Вероника Гайнутдинова, Игорь Романов, ТНВ, Казань. К другим темам. Вывести их из сумрака просят жители улиц Бурхана Шахиди, Тазигизата и Галактионова. Они утверждают, что с наступлением темноты здесь все погружается во мрак и выходить на улицу просто опасно. И это в самом центре города. Несколько дней назад это уже чуть не привело к трагедии. С подробностями Сергей Хайдаров. Мы прогуливались буквально в 7 вечера, то бишь, даже сильно темно не было, но на улице очень плохое освещение. Было довольно страшно. В общем, полюбоваться вечерними видами девушкам так и не удалось. Это Лиза и Даша. Они туристки из Сургута, живут в одной из гостиниц в центре города. Каждый вечер возвращаются по одному и тому же пути и делают это чуть ли не на ощупь. Шли с навигатором, и очень сложно было ориентироваться. Даже название улиц не видно. Я заблудилась по улочкам, но... Страшновато по таким темным улицам ходить? Страшновато. Чтобы пролить свет на эту проблему, в наш телеканал обратились из Общероссийского народного фронта. В эту организацию, в свою очередь, написала жалобу одна из жительниц города. Которая чуть не стала жертвой ДТП на этом перекрестке, потому что в темное время суток там не было никакого освещения, и, соответственно, автомобилист ее не заметил. Вот так выглядит центр в вечернее время. Эти кадры сделаны недалеко от ЖД вокзала. Улицы лишь слегка освещают фары машины и окна домов. Тазигизата, Гаяза из Хаки, теперь вот еще и Галактионова. Мы проехались по центру города и увидели, что сразу на нескольких улицах отсутствуют фонари. По мнению представителей Общероссийского народного фронта, это может не только спровоцировать дорожно-транспортные происшествия, но и повысить число преступлений, совершенных в самом центре города. Безопасность — это большое значение имеет. Не каждый преступник на освещенной улице, значит, здесь стоят системы видеонаблюдения, не рискнет заниматься чем-то противоправным. А еще это удар по туристическому имиджу города, считают в организации. Гуляя здесь, гости Казани увезут домой не самые светлые воспоминания. Почему в центре города нет даже фонарных столбов, мы спросили в столичном исполкоме. Оказалось, это связано с множеством подземных инженерных коммуникаций. Вместе с тем, исполнительным комитетом Казани вопрос строительства новых сетей освещения в исторической части города рассматривается в рамках исполнения существующих целевых программ по ремонту и реконструкции улично-дорожной сети. Также в исполкоме заверили, работы по установке фонарей будут учтены при формировании программы и будут выполнены по мере выделения на это финансовых средств. Сергей Хайдаров, Рамзель Гарипов, ТНВ, Казань. Но иногда и темнота на пользу. 30 марта пройдет международная акция «Час Земли». В России ее проводят уже на протяжении 10 лет. По традиции в Казани в этот день на час будет отключена подсветка исполкома, ратуши и других зданий. Присоединиться к акции могут все желающие. Для этого достаточно выключить свет в квартире, отключить электроприборы и запастись свечами. «Час Земли» продлится с 20:30 до 21:30. Это новости Татарстана, и смотрите далее. О культуре и культе. Как нас разделить человека с нашим духом? Мы что? Мы вот здесь культурные, здесь мы безрелигиозные, а здесь религиозные. Как дела у русских Татарстана и чего они хотят, узнал Дмитрий Аринин. Украшения с национальным орнаментом и татарский чак-чак. Всякие профессии со всей страны собираются и борются, чтобы получить золотую медаль. Как в казанских школах ожидают гостей, которые прибудут на чемпионат мира WorldSkills, Алия Хайрудинова. Фарид Мухаммедшин поздравил нижегородских коллег с 25-летием законодательного собрания. Сегодня председатель Госсовета участвует в торжественном заседании в честь юбилея. Также в числе почетных гостей полпред президента России в ПФО Игорь Комаров. Депутатам области Фарид Мухаммедшин пожелал успехов в решении социальных вопросов и реализации национальных проектов. Он отметил, что нижегородские законодатели внесли большой вклад в развитие парламентаризма. Мы давно и очень сердечно дружим с законодателями. У нас подписано соглашение о взаимодействии
Государственного совета нашей республики и парламента Нижегородской области. Очень часто видимся на Совете законодателей. Владимир Путин наградил Алексея Песошина орденом почета. Соответствующий указ появился сегодня на официальном портале правовой информации. Премьер-министр Татарстана получил награду за достигнутые трудовые успехи и многолетнюю добросовестную работу. Орденом за заслуги перед Отечеством третьей степени наградили и мэра Казани Эльсура Медшина за большой вклад в социально-экономическое развитие города. В целом молодцы, но можно сделать больше. Так сегодня охарактеризовали итоги работы Русского национального культурного объединения Татарстана. На конференции в Доме дружбы народов подытожили все достижения за 3 минувших года. Говорили о том, что сделано для сохранения культуры, традиций и веры. Так русские домры и балалайки объединили детей разных национальностей. Получился целый ансамбль «Дружба». Как отзываются преподаватели, у современной молодежи навыки народного творчества на заглядение. Стараемся привить любовь. Детей все время приглашаем в свои ансамбли. Они у нас сразу же становятся такими раскованными и с таким удовольствием играют на балалайках и на домрах, что вы смотрите, какой хороший результат. В антураже лоскутных одеял, что редко встретишь на заседаниях, говорили обо всем многообразии сохранения культуры и традиций русского народа. Сейчас в Татарстане объединения активистов созданы практически во всех районах. Помощь идет из бюджета республики, выделяются многомиллионные гранты. Так создаются ансамбли, ремонтируются и строятся культурные центры, музеи и памятники. В минувшем году провели более 300 различных мероприятий. Мы считаем, что эта система, эти традиции, выстроенные в нашей республике, достойны, на наш взгляд, изучения, обобщения, тиражирования и применения на практике в других регионах России и в Ассамблее народов России. При этом, как считает митрополит Казанский татарстанский Феофан, русскому народу нужно не забывать о религии и, по примеру мусульман, чаще собираться вместе и устраивать массовые мероприятия, например, как республиканский ифтар. Зная свою культуру, свою традицию, свои религиозные корни, мы становимся сильными, но не противостоящими, а мы друг другу показываем пример. И я всегда говорю, соревноваться надо не тем, у кого колокольня или у кого минарет выше, а в созидании добрых дел. Как еще отметили, нужно больше совместных действий. И не только от праздников до праздников, но и постоянно, в повседневной жизни. Дмитрий Аринин, Игорь Романов, ТНВ, Казань. Более 300 человек по 152 компетенциям. Столько участников сборной Татарстана сейчас борются за шанс участвовать в финале национального чемпионата WorldSkills. Об этом сегодня сообщил журналистам замминистра образования и науки Андрей Поминов. Все те, кто вошел в сборную, победители регионального этапа. Такое количество молодых профессионалов сделало республику одним из лидеров движения. С каждым годом расширяется список компетенций. Самыми массовыми остаются повар, столяр и сварщик. Из редких флористика и ювелирное дело. Наряду с молодыми теперь не только начинающие юниоры, но и работники предприятий старше 50. Для них чемпионат «Навыки мудрых». Финал национального WorldSkills стартует уже 20 мая на площадке «Казань-Экспо». На базе ССК, там, где у нас есть вся необходимая инфраструктура, сборные наши тренируются под руководством экспертов, наставников. Мы их собираем для общего тренинга время от времени. Все эксперты, которые находятся на площадке, пытаются вывести участников из состояния равновесия и смотрят на то, как они реагируют. И, собственно говоря, у нас есть такой, скажем так, специальный этап, где участники не знают, какое задание им попадется. Тренировочный процесс был настолько интенсивный, что За 5 часов установить, настроить и запустить станок-робот. Такое задание выполняли студенты Камского автотехникума в рамках демонстрационного экзамена по стандартам WorldSkills в компетенции мехатроника. На базе Камского государственного автомеханического техникума демоэкзамен проводится впервые. О его особенностях Ленар Геннатуллин. Так работает промышленный станок-робот без помощи человека. Автоматизация производства все чаще применяется в промышленности, но кто настраивает такое оборудование и где этому обучают? В Камском государственном автомеханическом техникуме как раз здесь и проходит демонстрационный экзамен в этом направлении. Задача студентов – построить, запрограммировать и запустить станцию. Собираю станцию, чтобы она производила продукцию.
то есть автоматизированная станция. Здесь присутствует пневматическая система, то есть вот сюда ложится любой объект, и она должна автоматически переносить с одного места на другое. Это направление называется мехатроника. Она объединяет в себе механику, электронику, пневматику и компьютерные технологии. Экзамен проводится по стандартам WorldSkills, поэтому на всю работу у студентов 5 часов, а проверяют независимые эксперты из других городов. После проверки они получают паспорт компетенции, и этот паспорт может посмотреть любой работодатель и узнать их навыки, что они могут, и уже взять их на работу. Лучшие попадают в сборную Татарстана и едут защищать честь республики на всероссийских соревнованиях, как Виталий Парваев. Он победил на региональном чемпионате и теперь готовится к национальному финалу. Тренируемся, на самом деле, мы где-то 4-5 дней в неделю, и, в принципе, с 8 до 5 где-то тут занимаемся, и уже, честно говоря, автоматически уже все получается делать, и потихоньку, не всегда, конечно, но потихоньку уже какие-то успехи есть. Республика Татарстан принимает участие в пилотной апробации демонстрационного экзамена с 2017 года. Если тогда в нем принимали участие 170 студентов по 9 компетенциям, то в этом году уже более 3000 человек по 41 направлению. Ленар Гинатуллин, Ильшат Аюпов, Рамиль Закиев, ТНВ, Набережные Челны. Электрики, маляры, плотники, дизайнеры. В школе номер 23 города Казани ученики освоили всю палитру рабочих профессий. Не только в теории, и на практике. Результат – подарки тем, кто посетит столицу республики в дни чемпионата мира WorldSkills. Осваивают ремесла в рамках проекта «Одна школа, одна страна». Это программа по повышению престижа рабочих профессий. На своеобразной фабрике профессий побывала и Алия Харудинова. Это не кружок рисования, это школа. С кистью в руках ученики осваивают профессию дизайнера. Им доверили разукрасить стены школы. Цветной и яркой готовится она встретить гостей на чемпионат мира WorldSkills. Помогали наши родители и классный руководитель выбирать цветовую гамму. Можно мне тоже кисточку в руки, пожалуйста? Попробовать себя в роли художника захотелось и нам. На все пара минут. Каждый класс хотел показать то, что освоил. Гостям готовят подарки, девочки мастерят ободки и яркие резиночки. И тут же мастер-класс от учениц 4 класса. За соседним столом резьба по дереву. Школа номер 23, одна из 57 в республике, принимает участие в проекте «Одна школа, одна страна». Каждый класс в течение года не только писал диктанты и решал задачи, но и осваивал какое-либо ремесло. Очень важная вещь, когда дети уже к 9 классу определяются, что они хотят, в каком направлении двигаться. И начиная с начальной школы, это идет знакомство с рабочими профессиями. Они плетут, шьют, рисуют, танцуют, а еще учат английский, чтобы гости чувствовали себя как дома. Welcome to our city. Nice to meet you. We're really glad to see you here in Kazan. Welcome! Алия Хайрудинова, Рамзиль Гарипов, ТНВ, Казань. Зажигая звезды, в Казани прошел гала-концерт городского этапа фестиваля «Созвездие». На сцене Поволжской академии спорта и туризма выступили лучшие исполнители и творческие коллективы Казани, победившие в отборочных турах. Участники соревновались по 9 номинациям. По итогам выступлений впервые в истории главный приз завоевали 2 участников – вокалистка Милана Павлова и группа «Стиль» шоу театра «Шарм». Каникулы для них запомнятся звонкой капелью. В Альметьевск со всей республики приехали более 300 детей. Здесь прошел гала-концерт республиканского фестиваля. Детские фольклорные коллективы со всей республики собираются уже 7-й год. Каждый ансамбль представляет культуру и быт своего народа. Талантливых детей увидела и Филюза Хамидуллина. До начала фестиваля считанные минуты. Струны настроены. Ансамбль «Забавушка» из Нижнекамска на сцене более 15 лет. Но на фестивале впервые. Привезли забытый обряд – именины у рябины. Много обрядов разнообразных. Но вот с рябиной мы никогда не видели таких праздников. И мы решили в этом году просто привезти и показать людям, что еще такие бывают.
Марийская дробь, стучание каблуками не каждый день увидишь. Вот так через танец и игры марийцы показывали уважение к предкам. Раньше предки много чего играли, а сейчас вот дети все в телефонах, а мы хотим сейчас их восстановить. Звонкая капель проходит 7-й раз. Впервые гала-концерт встречает Альметьевск. На фестивале сегодня более 20 коллективов, около 300 детей. Приехали со всей республики. Удмурты, чуваши, татары и русские. Каждый ансамбль представил культуру и быт своего народа. В этом и особенность этого фестиваля. Дети уже с малых лет сохраняют свой язык, своей национальности, изучают обряды, традиции, которые им передают бабушки, дедушки. На сцене все обряды народов республики. Аулак-ы, обряд завивания березки, медовый спас и любимый чувашами уяв. Звонкая капель больше, чем фестиваль. Это и новые знакомства, и история, и современность, и культура народов. Звонкая и яркая. Фируза Хамидуллина, Ирик Хабибуллин, ТНВ, Альметьевск. Мастер-шоу, автографы хоккеистов и болельщики на тренерском мостике. Так в Казани сегодня закрывает сезон «Ак-Барс». Попрощаться с командой до осени пришли 1000 болельщиков. С минуты на минуту должен начаться матч «Зеленых» против «Белых». И на Татнефти-арене сейчас работает наш корреспондент Алмаз Гафиятов. Алмаз, как настроение на стадионе? Такими хоккеистов Ак-Барса не видели, пожалуй, никогда. По всему периметру Татнефти-арены можно встретить игроков основной команды. Кто-то продает попкорны, мороженое, кто-то играет в настольный хоккей, кто-то рубится в компьютерные игры. Роман Абросимов, например, фотографирует со всеми желающими. Ну а что еще делать? Официальный сезон для Ак-Барса завершен, и сейчас началась так называемая неофициальная часть всего этого банкета. Ну а вечером хоккеистов ждет незабываемый матч. Давайте послушаем самих героев. Закончится сезон для болельщиков, мне кажется, это радость. И нам, в принципе, тоже это не моготу, и мы только рады. У меня первый раз такое, на самом деле, попкорн я ни разу не продавал еще. Все прекрасно, все замечательно организовано, поэтому стараемся получить удовольствие. Ну как, сложно, чем на лед выйти здесь? Ну, непривычно, конечно, нужно знать много разных, наверное, нюансов. Ну а кульминацией всего хоккейного праздника станет, конечно же, незабываемый матч здесь, в Татнефти-арене. Команда Александра Свитова против коллектива Даниса Зарипова. До этого еще всех болельщиков ждет мастер-шоу. Ну и на этом, кстати, все мероприятия, связанные с маркетинговой частью хоккейного клуба «Ак-Барс», не заканчиваются. Уже в понедельник все хоккеисты сядут за руль такси, где каждый желающий сможет, конечно же, прокатиться вместе с ними по нашему городу, а также задать вопросы своим любимым хоккеистам. До конца апреля ждем всяких мероприятий и, конечно же, болеем за наш хоккейный клуб «Ак-Барс». Спасибо, Алмаз. Я напоминаю, на прямой связи с нами был Алмаз Гафиятов. Вечерний эфир продолжит программа «Вызов-112», а сейчас прогноз погоды. До свидания. Добрый вечер. Новости спорта на ТНВ. В студии Алмаз Гафиятов. Футболисты «Рубина» готовятся к матчу с аутсайдером чемпионата России «Енисеем». Красноярцы находятся на последней строчке в турнирной таблице. Против таких команд всегда играть сложнее. Снег вокруг тренировочной базы еще не растаял, но уже чувствуется весеннее настроение. Простуда позади. В игре команде не сможет помочь только травмированный Владимир Гранат. Остальные в строю. Игра в Красноярске начнется завтра днем в 11:30. В случае победы «Рубин» сможет вернуть себе 6-ю строчку в таблице. Тяжелый матч ожидается в любом случае. Мы будем стараться показывать свою игру, а там уже соперник позволит. От этого тоже будем отталкиваться. Биатлон пришел и в нашу республику. В поселке Нагорный на базе комплекса трамплинов завершилось первенство Татарстана по биатлону из пневматической винтовки. Турнир под названием «Будь чемпионом» был посвящен памяти заслуженного мастера спорта, олимпийского чемпиона по биатлону, уроженца Зеленодольского района Рената Сафина. Всего в соревнованиях принимали участие юноши и девушки с 2004 по 2009 годов рождения. На старт вышли 60 биатлонистов. Основные места на пьедестале почета достались спортсменам из Казани, Набережных Челнов и Мамадышского районов. И в завершении к новостям шахмат. На протяжении всей недели юные представители интеллектуального вида спорта выявили сильнейших. В школе имени Рашида Нажмединова прошел мемориал Валерия Яндемирова. Впервые эти старты прошли в Казани. Турнир является этапом детского Кубка России по шахматам. По 3 призера в каждой возрастной группе получили путевки на финал Кубка России, который запланирован на январь следующего года. У нас, бывает, все решается в самой последней партии.
Поэтому даже те, кто лидирует после 8-го тура, далеко еще не факт, что станут победителями. И это все новости спорта к данной минуте. Будьте здоровы и занимайтесь спортом. До свидания. Здравствуйте! Гуляет март по улицам и паркам сегодня с солнечным деньком. Вчера был дождь, уныло капал. Что ждет нас завтра за окном? О погоде на 30 марта после небольшой информации. Хотите качественную и недорогую кухню по вашим размерам? Данил Мастер исполнит ваше желание. Успейте заказать со скидкой 20%. Danil-master.rf. Телефон 2 167 166. По данным сервиса Яндекс.Погода, 30 марта на юго-востоке в Бугульме, Бавлы, Азнакаево днем 0 градусов, будет пасмурно и снежно. На северо-востоке, в Нижнекамске, Набережных Челнах, Елабуге такая же пасмурная погода. Выпадет мокрый снег. Синоптики обещают 3 градуса тепла. На севере Татарстана, Менделинске, Агрызе, Менделеевске переменная облачность, днем +2, временами со снегом. На северо-западе, в Варске, в Кукмаре-Балтаси пасмурная погода. Будет сыро, дневные температуры +2. Для юго-запада 30 марта будет облачным, выпадет мокрый снег, местами сильный, +3. В центральных районах в Чистополе, Альметьевске, Мамадыше облачная погода, до 3 градусов тепла, местами со снегом. И еще одна интересная информация. Автоцентр «Луидор Казань» – официальный дилер ГАЗ в Татарстане по продаже и обслуживанию автомобилей ГАЗ. Время покупать новый автомобиль с выгодой до 318 тысяч рублей. Только в автоцентре ГАЗ «Луидор». Телефон 8 800 2002 402. В Казани ожидается переменная облачность, выпадет мокрый снег, местами сильный. Дневные температуры +1, +3. Ветер юго-западный порывистый, до 7 метров в секунду. Атмосферное давление 753 миллиметра ртутного столба, влажность воздуха 80%. В утренние и ночные часы ожидается магнитная буря. Берегите свое здоровье. Это вся информация о погоде. В студии была Лейла Латыпова. Всего доброго и до свидания.